Не вздохнет, не всхлипнет, не застонет, даль туманная звуком не обмолвится, то в объятиях снежных глухо тонет вечная якутская бессонница, и лимонной коркой месяц клонится к горизонту в дымке замирая, только ветер сыпет звуки, словно молится, а под утро чутко засыпает. Бессловесно, безмятежно даль бескрайняя, немотой своей умножив расстояние, так что путь домой — дорога дальняя, и острей любое расставание. Даже первое и робкое свидание быть подслушанным как будто опасается, и признание, как теплое дыхание, с губ обветренных едва-едва срывается. И звенят слова или мелодия в убеленной густо безголосице. Это вечная якутская рапсодия над безбрежным нежным миром носится. На слова, стихи, на сердце просится, но в вершинах горных застревает. Только кончиков волос твоих дотронется, белым шепотом неторопливо тая. Но вздохнет и всхлипнет и застонет, даль туманная звуками наполнится, в половодье рек своих утонет гордая якутская бессонница, неприступных гор теплом дотронется, солнце в краску небосвод вгоняя. И кому теперь усердно молится ветер свистом тучи подгоняя? Все врет февраль, вещая живо, что зимний сон, как снег, не вечен, и, смыв туман с проспектов лживо, пророчит день, а выйдет вечер. Снимает грим и тушит свечи, и новогоднюю усталость он обещанием только лечит, что будет март, такая малость. Все врет февраль, сметая тучи с дырявых крыш метлой и метелью, но этим небом правит случай, да лжец февраль, ему не верю. Сквозняк сердито хлопнет дверью, не торопясь примерит шторы, и над разобранной постелью вздохнет февраль, и стихнут споры. Он вновь соврет звонком нарочным, скуля гудками дом разбудит. Февраль грустит и знает точно, что веселей уже не будет, но за молчание не осудят и за характер зимний склочный, его обманутые будни, его простуженные ночи. Мы помолчим о самом нужном, но не о стуже, как напасти, и не о том, как ветер кружит всю нашу жизнь, все наши страсти. Февраль, конечно, странной масти, и нынче он бесстыдно долог, но верить в март должно быть счастье, и этим счастьем он мне дорог.
Весна, том 1, с чистого листа. Начать не жизнь, а просто воскресенье. Как будто март — внезапное спасение от северного тягостного сна. Весна, том 1, призрачен сюжет, в котором солнце стужу побеждает, продрогший город нежно согревает, и настает пронзительный рассвет. Он есть, он здесь, он растворил лучом угрюмый дом с поникшей серой крышей, и вот окно его сиянием дышит, и я дышу, и ты тут ни при чем. Весна, дай руку, видишь, без кольца, не жизнь прошла, а просто воскресенье. Закончен март, и том 2, весенний, торопит дни, которым нет конца. Весна, капель отсчитывает пульс и барабанит по обложке нервно. Прочитан март, он был всего лишь 1, весенний том, и я к нему вернусь. Июнь, как инь и янь, начало всех начал, мужчин, которым лгут, и женщин, что встречал в апреле, мае и с разбегу в лето, до вечера, до сумерков, до самого рассвета. Июнь, он юн и скор, непозволительно скучать, под монотонный треск дождей себя сличать с прохожими, с похожими зонтами, в плащах, надутых стылыми ветрами. Июнь без обязательств, без объяснений, без причин. Сезон красивых женщин и решительных мужчин. Им можно все, и летний беспредел включает ночь в полтонны децибел. Но если стиснуть звуки белым потолком, прохладным полом и стеной с окном, то можно в этой трепетной тиши подслушать шепот листьев и души. Arriba oekwe, wiwi, okuria papa, domina mefe, egua waruri. Arriba oekwe, wiwi, egua waruri. Ebogorume. Umbiambelo, kubusi, awamerelele. Uweme jana atrano kobosi. Umbiambelo kobosi. Awamerelele dawo. Uweme jana atrano kobosi. Arriba oekwe, wiwi, egua waruri. Ebogorume. Umbiambelo kobosi. Awamerelele dawo. Uweme jana atrano kobosi. Umbiambelo kobosi. Awamerelele dawo. Uweme jana atrano kobosi. Врут не только синоптики про погоду, но и гитарные струны о главном. И если дожди вошли в моду, то мы старомодны и странны. Мы отправляемся в звездное лето, где отличить дым костров от тумана может лишь тот, кто встречал рассветы.
и воздухом этим дышал пряным. Всем остальным достанется малость. Пыль, суета и угрюмые лица, на завтрак шум улиц, на ужин старость, прогноз погоды, рискнувший сбыться. Мы же смело глядим в глаза ненастью, пусть даже природа краски сгущает, на темном фоне чуть ярче счастье, а счастье любое вранье прощает. Прощает синоптиков и фальшивые звуки, расстроенный голос гитары, и мысли приблизились к истине, как только сутки приблизились к полночи и в фонарях повисли. С первых полос мы узнаем новость, что август на сей раз продлится вечно, что утро теплее и чище совесть на берегу говорливой речки, что строгие камни, как старые люди, только пророчат, а врать не умеют, что лето закончено, но лето будет, если синоптики будут честнее. Мне никто не пишет писем, кроме осени одной. На обрывках желтых листьев, разудалой щедрой кистью, пару строчек по косой. Про холодные рассветы, про туманы и покой, как дождливые сонеты, лето хмурого приветы пузырятся над тайгой. Про брусничные поляны и про птичьи голоса, про деревья великаны в лоскутах осенних, рваных, опустевшие глаза. Как пугало бездорожьем, как грозило на ходу, как в незваный внедорожник веткой голой осторожно постучала по стеклу. Про костры и про палатки, и про выстрелы в тайге, что цветные сны так сладки, если листья, как заплатки, пришивает дождь к земле. Здравствуй, осень, зимний почерк разбросал слова. Ты простыла этой ночью, голос хриплый, мысли в клочья. Ты не влюблена? Небо в белом обнимаешь сгоревшую рукой, грустно головой киваешь и перчатки одеваешь. Ты, конечно, понимаешь, кто тому виной. Мне никто не пишет писем, кроме осени одной, на обрывках желтых листьев, разудалой щедрой кистью, пару строчек по косой.
декабрь простуженный, приходи ко мне ужинать, мои мысли подслушивать, расплетать снегокружево, без подарков застенчивых, приходи ко мне вечером. Мой декабрь заснеженный, все гирлянды развешаны, все бокалы расставлены и ошибки исправлены. Не болтать и не ворожить, приходи ко мне просто жить. Мой декабрь, считай года, от сегодня и навсегда. В Новый год я, как в новый мир,
Только старых хватило б сил распрощаться с тобой, как встарь. Завтра юный придет январь. Мой декабрь простуженный, не застольем разбужен.